В фильме снималась бригада горнорабочих очистного забоя шахты «Майская» комбината «Ростов-Уголь». Бригадир, герой социалистического труда, делегат 25-го съезда партии Михаил Павлович Чих. В шахты я приехал, между прочим, с одним товарищем оттуда, с Армавира. И он сейчас там работает. Так он поработал буквально 20 дней, говорит, я его туда не ложил, этот уголь, я его гнать не буду. 20 дней поработал и уехал. Почему? Ну вот, товарищу не по душе. Позади длинная череда неспокойных будней. 293 дня, схожих и разных. Схожих своим напряжением, разных, потому что не было в этой череде дней серых, монотонных. Были поиски, споры, тревоги. Был риск. Без всего этого сегодня не было бы ни этой победы, ни этого праздника. Миллион тонн за 9 месяцев и 20 дней. Много это? Да, это много. Это очень много. Это в среднем 4000 тонн антрацита в сутки. Столько угля в Донецком бассейне дает обычно крупная шахта, а здесь одна бригада.
Чего ты стал? А ну сдавай, сдавай, сдавай! Делай! Я его ничего не понял, ну я сейчас его сделаю. Да. Давай уголь, держи. Да, вот он идет. У этой бригады свой характер. Особый. Чиховский. Поехали. Характер вообще тяжело говорить. Это можно сказать двумя словами, можно говорить целый день об этом, правильно? Я болел буквально год тому назад. И вы представляете, что мне шахта снилась день и ночь. Не мог, думаю, когда эта нога у меня заживет. Я пару месяцев проболел. И вы представляете, ко мне ребята приходят, а у меня, я после их посещения часа 2 хожу, курю. И когда то время не курил совсем, а приходилось курить от волнения, понимаете? Ну, характер у него строгий такой. И он любит, чтобы что сказал, то и сделали. И мне стоит 1 раз сделать. Уже повторное замечание я ему не делал. Ну, болеет за производство. Ну, когда вот неполадки, он Такой там человек. остается на 2-ю смену, а даже и на 3 смены бывает, когда неполадки бывают. Пока не устранить неполадки, он Он никогда не уйдет. не уйдет, Слава. Никогда не уйдет славы, покуда не устранит неполадки. По 2 смены, по 3 по 3 смены. сутками. По 3 сутками смены мы сидят. даже удивляемся. Который раз. И за смену встаешь, бывает и за 3 смены, меньше встаешь. По-разному бывает. По настроению, по-видимому. Усталость приходит по настроению, так? Когда настроение хорошее, и не встаешь. Когда плохое, значит... Ну, если ладится, если лава работает, значит, это хорошее настроение. Усталости нет. С ним интереснее работать. Дело быстрее идет. И уголек идет. Ну, вы видели ртуть, нет? Вот на руку положишь, когда катается. Да? На месте не стоит. Вот то же самое можно о нем сказать. Вот лет 5 папа. Я даже не знаю, откуда оно взялось. Ну, я уже привык, а этот Зайцев, ну, в глаза не говорят, но говорит, вот я папе скажу, он с тобой разберется. У нас бригада как одна семья. А он отец семьи, глава. На повестке дня принятие 2 новых товарищей в коллектив бригады рабочих очного забоя, товарища Лиманского Федора и товарища Шарипова Владимира. Лиманский ранее работал в Донецке.
и возлагается на коллектив бригады обязательства. Вы, молодые товарищи, вы должны в ногу идти. И при том, какую ногу? Ну ты узнал, что я поставил? Успешная работа зависит не только от знаний, опыта, физической силы шахтеров, но и от того, как складываются человеческие отношения, как сочетаются характеры, составляющие внутреннюю мощь бригады. Бывает, захлебываются моторы, рвутся цепи, ломаются транспортеры, но не сдают люди. Да минут через 5 включится самое много. Троллея выбивала напругу. Сейчас включили уже на 5-й разминовке и под люками порожно. Лет 10 назад бригада Чиха равнялась на передовые коллективы области. Теперь под шаг бригады Михаила Павловича подбирают ногу угледобытчики страны. В отчетном докладе 25-му съезду партии она названа в числе лучших. Каждый кусок антрацита имеет свои грани, свой блеск. Так и характер каждого из них. Но как монолитен антрацит в глыбе, так сильны они в своем единстве. Честь и хвала им, всем вместе и каждому в отдельности. Казарцевым, Царевым, Кардышевым, Зайцевым, Чиховцам. Это стало традицией. Вот так нагружать последнюю вагонетку. Последнюю в счет планов, обязательств, рекордов.